Всем привет, меня зовут Александра. Меня зовут Елена. Мы давно дружим с Леной, и я давно, уже около 20 лет занимаюсь печами, каминами, барбекю. А мне безумно нравится мрамор, гранит и оникс. Оникс – это просто мурашки. И мы решили открыть прекрасный магазин в Симферополе. Это наше детище, наш проект, называется «Мармороз». Мы всех вас ждем в гости и будем вас знакомить с новинками в этой области. И будем вас поить прекрасным кофе. Ждем, ребята, у нас.